shit. Hey, what the fuck? Get up, get up. Мы тогда будем заказывать, потому что... А у тебя есть на витрине 1,20 на 60? У меня он есть, но он светлый, они его смотрели, они хотят темнее. Ну у нас тоже один. А смотри, а если под заказ, они... Ну, козел какой вообще. Хоть поморгал. Долбоёбы, потому что. А что ты вот по этой полосе не поедешь? Она, видишь, на поворот. Куда мне? Туда уехать? Ну да. Дебилы, блин. Мог бы пропустить нас, тем более видел. Да они могли вон там вот ехать спокойно.